утра, и выстрел раздался, и грохот безумный пошел канонад. Над нашим отрядом снаряд разорвался, и начался грохот, вон и яд. Под прапорщик юный с отрядом пехоты старается знамя полка отстоять. Один он остался из всей полуроты, но нет, он не будет назад отступать. Летают шрапнели, трещат пулеметы, смерть свою жертва давно уже ждет, а прапорщик храбрый со взводом пехоты солдат ободряет, стремятся вперед. Эй, братцы, штыки, здесь нет места пощады, не страшно за родину нам умирать. А в Киеве тихо молит невеста, и слезы роняет, спаси Божья мать. Кончился бой, земля покраснела, врага мы прогнали в далекой реке. И только на утро нашли его тело, и знамя сжимал он на сыщей руке. Когда ж пред невестою правда открылась, она в лазаре подкупила сестрой, часто на братской могиле молилась. Вечная память и вечный покой.